Доброго дня! До нас в благодійний фонд Костянтина Єфименка звернулася пані Марина, мама дівчинки, хворої на цукровий діабет. Вона попросила, щоб ми посприяли і допомогли у організації виставки талановитої її доньки Міланки. Тепер я хочу звернутися саме до вас. Ми дуже раді вітати вас у нашому Двоцерківському краєзнавчому музеї на цій прекрасній виставці, такої ж маленької дитини, як і ви, Мілани Гардійчика. Ми хочемо, щоб ви знали, що Боженька завжди на вашій стороні. Що у вас ніколи нічого не буде боліти. Ви наша надія. Ми думаємо про вас і ми знаємо, що ви вмієте посміхатися, а головне, ви як ніхто інший, вмієте жити на цій землі. А до слова я запрошую директора Днозарківського краєзначого музею, заслуженого працівника культури України Діденка Людмилу Михайлівну. Дорогі гості! Наші діти це наше щастя, це найголовніший фонд, який ми маємо зберегти сьогодні для майбутнього України. І я дуже рада, що сьогодні відгукнувся наш художник, заслужений художник України Олександр Дмитренко, який сьогодні проведе цей мастер-клас. Я дуже вдячна мамі Марині за те, що вона звернулася до нас. Ви знаєте, була незвична якась. Ми приймаємо таких маститих художників, ми завжди пропагуємо їхню творчість. А тут мала дитина, яка ще не зовсім знає ту техніку, не зовсім, взагалі не знає е, тематику, але вона в її голівці там уже будується колір, в її голівці будується. ті думки, які вона на компені. Здравствуйте, уважаемые и дорогие дети, здравствуйте, родители, преподаватели, сотрудники музея, здравствуйте, представители прессы. Начинаем то, ради чего мы собрались в творческом плане. Дело в том, что вот эта выставка, вообще сама идея замечательная, вот эти работы, которые здесь размещены, они нас будут вдохновлять, но, конечно, все художники в основном вдохновляются от живой природы. Она находится тут же у нас за стеной, поэтому я принес некоторые такие фотографии этой живой природы, чтобы вам помочь. Я думал, какую тему сегодня мы с вами будем э, на мастер-классе проходить, и пришел к такому выводу. Я надеюсь, вас обрадует эта тема. Сейчас месяц апрель. Апрель это латинское название. В русском языке вот так по латине не идет апрель. А в украинском языке название славянское, более правильное. Квиты, то есть месяц цветения. И я предлагаю, давайте сегодня с вами будем творцами цветов. Мы будем создавать цветы. Вы знаете, огромное множество цветов существует на, на свете. И они настолько разные, что если вы сейчас придумаете свой цветок, все равно, наверное, в природе нечто похожее есть. Ну, например, вот гвоздика. Вот она имеет такое строение. Видите, она чем-то похожа на такую юбочку такую красивую. А вот посмотрите, э, ромашка. Она совершенно другая. Она как солнышко. Сначала, прежде чем рисовать цветом, вы его попробуйте на специальном листочке отдельном. Этот листочек называется палитра. Если цвет подходящий будет, тогда вы его на рисунок положите. И еще что. Попробуйте смешивать краски между собой. Не берите только чистые краски. Вы же видите, даже в маке, который красный-красный, там есть части более светлые, более темные, есть более оранжевые. Поэтому Творите как можно живописнее. Вот, кстати, работы нашей художницы, которые выставлены, они прежде всего интересны тем, что там цвета разнообразные. Вы видите, там даже форма может быть такая не всегда узнаваемая или вообще неузнаваемая. Но цвета замечательные, как в природе есть. Спасибо, республикане. Кто пришел? на мою выставку. Хто пришел на мою выставку?